вот надписей, потому что, ну, эти... Стрёмные надписи, это которые были? Что это там было? Луговая цена в России, а Украина зачеркнута, почему-то даже флаг лозовой зачеркнут, это... В общем, это смотрится не совсем некрасиво, а там, где... Там, где и красная, и черная краска. Это, ну, как бы, мы посчитали это вообще даже эстетически некрасиво, мы решили это исправить. А, совместно с жилкомунальным, нашим спасибо огромное за то, что нам предоставили краску, предоставили материалы. также обычные жители Лозовой тоже автомобилисты нам активно помогают, это очень хорошо. у нас даже есть специальная баночка, куда мы складываем деньги. Це, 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 це 50 гривень, це від кого? Що це за гроші? Це зупинився чоловік. Мав. Оцей чоловік. Мікроавтобус так, і 50 гривень нам на О, спасибо. Спасибо. О спасибо. Чому ви це робите? Давайте, виприні, не давайте, давайте, не щоб ці голові були, щоб люди бачили, що ми можуть. Ну, в Україні вилозивчани. Да. Оце їхали, побачили і вирішили, що допомогли. Дякую, дякую. Дякую, дякую. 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 Аня, а не считаешь ты это напрасным трудом? Почему же это напрасно? Мне делаем только лучше и красивее. И меня шарувала.